Привет, дорогие друзья, товарищи рыболовы, соратники. Наконец наступил тот долгожданный для меня момент, которого я ждал, без преувеличения сказать, целый сезон. Дело в том, что в прошлом году, в начале весны, в начале марта, я очень удачно открыл сезон ловли щуки, да и сезон ловли спиннингом для себя на вот этой вот речке. Тогда рыбалка здесь меня так впечатлила, что я твердо решил посетить эту речку еще раз. И вот сегодня отличный момент. Классная погода, и в компании с моим другом Сашей Тупицыным мы решили проведать местных щук. К тому же очень интересный повод протестировать новую лодку. Как вы видите, в этом сезоне для малых речек у меня будет новое судно. Дело в том, что с ПВХ-шками был ряд сложностей, и я пришел к тому, что жесткая лодка будет гораздо удобнее и практичнее, даже для малых рек. И сейчас я коротко расскажу об особенностях новой лодки. Это компактная алюминиевая лодка длиной 4,20, спроектированная Василием Румянцевым и адаптированная под ловлю спиннингом по моей просьбе, представляет из себя судно, предназначенное для водометного мотора. Здесь есть гидротуннель и моторчик мощностью 25 лошадиных сил вполне справляется, вытаскивая судно вместе с тремя человеками на глиссер. Также здесь есть эхолот, датчик которого вы видите, а сам прибор расположен перед водительским креслом. Также здесь установлен электромотор с функцией GPS якоря, что позволяет, естественно, использовать его как якорь, и при этом можно манипулировать, допустим, на сплавной рыбалке, как на головля, так и на щуку, среди каких-то коряк, обходить препятствия и в движении, управляя мотором и, соответственно, движением лодки с помощью педали, манипулировать, облавливая какие-то закутки, ну и, в общем, перспективные места для стоянки хищника. Здесь есть три достаточно вместительных рундука, в одном из которых расположены аккумуляторы для электромотора и эхолота вместе с зарядным устройством. В принципе, объема этих рундуков хватает, чтобы вместить большое число коробочек, какой-то одежды, и в лодке при этом рыбалке ничего мешать не будет. Также тут есть очень удобные такие ниши вдоль бортов, куда можно положить удилище и коробки с приманками, различный инструмент. Все будет под рукой и, опять же, не под ногами, что очень важно, потому что в суматохе, в рыболовном азарте всякие лежащие на пути вещи, особенно когда идет вываживание рыбы, часто мешают, и в лодке это элементарно даже опасно, можно споткнуться и упасть. Эхолот я поставил сюда достаточно сложный, это Humminbird Onyx 8-дюймовый. Естественно, на малой реке в таком приборе, точнее в его функционале, необходимости нет, но у меня просто нету другого эхолота. Тем не менее, очень удобно контролировать температуру воды по ходу рыбалки. Она, кстати, на разных участках реки бывает разная, и это важно учитывать. Можно определять скорость движения лодки, и, что самое важное, очень часто признаком наличия на глубоководных участках щуки является присутствие там белой рыбы. И, естественно, с помощью эхолота определить это можно гораздо быстрее и эффективнее. Вот такое вот судно. Надеюсь, что рыбачить нам с него будет удобно, да я, в принципе, в этом уверен. Ну а теперь мы отправляемся на воду ловить щук.
Прям в корягах? Да. Супер, вообще на Поклевка коряге. такая. Рыба. Блин, нашла. Хорошая была, да. Потому что было на коротке, я побоялся оборвать. Долбанный икскаст. Жалко, когда первая долгожданная поклевка заканчивается сходом. Вообще вот именно сегодняшнюю рыбалку я ждал практически целый год. Удачное открытие сезона в прошлом году оставило неизгладимые впечатления, и хотелось вернуться сюда. И вот наконец этот день настал. Опа. Это рыба. Да? Чуть ниже. Но это явно мельче рыбка, чем та, что была первая. Мельче, но как же приятно наконец поймать эту пятнистую красавицу. И я надеюсь, что дальше пойдет все веселей в плане размера, хотя и так уже здорово. Сейчас мы ловим на входе в довольно протяженную яму. Она под обрывистым берегом продолжается около 200 метров. И здесь глубина в начале ее около 3-3,5, а в самой глубокой точке будет достигать 6 метров. Вот посмотрим, как будет себя вести сегодня рыба. Пока сработала небольшая глубина, но, возможно, нас ждет что-то более интересное на максимальных отметках. А эту красавицу я возвращаю в родную стихию. Ну вот, поступательно сдвигаясь вниз по течению каждые 10 метров, мы обловили вход в яму, центральную ее часть, наиболее глубокую. И вот сейчас находимся на так называемом выходе. И в наиболее глубокой части никаких контактов у нас не произошло. То есть они были на входе, и сейчас вот несколько поклевок было на выходе. Плюс качество поклевок очень хорошее, они звонкие, что называется, отдай спиннинг. Это говорит о том, что щука начала двигаться, она питается, то есть характерная глубина, и ее расположение говорит именно об этом. Ну и поклевки, в принципе, с подхода. Поэтому сейчас мы добловим эту ямку и проверим еще несколько. Возможно, там удача нам улыбнется, и мы поймаем заветную щучку покрупнее, чем были пока. Вот это да! Саня, это дуплет! Прикинь, даже поклевка одновременная. Блин, у меня камера не записала. Кулак вообще. О, тяжелая. Поклевка прям секунда в секунду. Причем в совершенно разных направлениях. Это выход? Вот это реально выход. При том, что, если честно, мы только что, то есть, сделали по паре забросов там, или по забросу, то есть, и ничего не было. То есть, и вот он. О, смотри, у меня толстенькая. У меня тоже не худая.
размерчик начинает увеличиваться. Опа. Оп. Ну что, дружище? Я рад! Толстушка! Мы проверили еще одну ямку, там ничего не было. И вот третья по счету за сегодняшний день. Стали на вход, сделали по несколько проводок, да, ничего, и тут просто синхронно, секунда в секунду. Саша кидает в одну сторону, я немножко в другую, но поклевки синхронно, и щучки такие у тебя, приятные, наверное, побольше, да, но это уже классно, то есть сопротивлялась. Вообще такой Просто здоровский весенний дуплет, вообще просто наслаждение. Давай сфотографируемся и отпустим их. Давай. Роднуля. Вылазь. Коряги. Вылезла. Да, ой, там вообще лес, Саня. Да. Они постоянно упираются в какие-то коряги. Но когда у тебя мощная удочка и толстый шнур, тебе особо это нипочем. Дуплетик? Блин, завела тоже. Она еще там. Ну там, да. Там лес, и это просто нереально. То есть поклевки, но щука сразу заходит в коряги. Она, собственно, там и находится. Ну, кажется, это все. Потеря рыбы. Она запутала леску за ветки. Сейчас ничего не остается, как обрывать. Можно, конечно, подойти туда, но не хотелось бы нашуметь, так как, в принципе, вот поклевки, они в локальной зоне на выходе из ямы, поэтому лучше оборвать приманку. И к тому же рыбы, по ощущениям, там уже нету. То есть никаких рывков. Все, оборвал. Естественно, в таких условиях приманки должны быть строго не зацепляющиеся конструкции, причем самых таких злых вариантов этих модификаций. Офсетный крючок, спрятанный в резине глубоко, и грузило конусовидной формы, чтобы оно хорошо проходило через перекрестие веток, через рогатульки. Вот в такой вот конфигурации хоть как-то приманка проходит сквозь тот лес, который лежит тут на дне, и все равно потерь немало. Сход. Ну ничего. Тут тоже определенный такой впрыск адреналина в кровь. Встряска для нервов. Да, дружно они там облепили коряги. О, это хорошее. Супер.
Ух. Прямо вот в самом эпицентре коряжника. Поэтому после поклевки сразу, что есть сил, пытаюсь ее достать. Уже несколько рыб ушло из-за, ну как, нерасторопности. В принципе, все правильно делал, просто она в самом хитросплетении веток была. Щучка вся в пиявках. В принципе, это характерно для весны, потому что она всю зиму стояла, мало двигалась и вот обросла такими паразитами. И сейчас время от них избавляться. В принципе, что хорошо, вот эта резина, побывав в пасти нескольких щук, вполне жизнеспособной остается, то есть хватает не на одну поклевку. Супер, ребята. Открытие сезона. Ну, для меня это, наверное, уже не открытие, но это то открытие, о котором я думал весь предыдущий сезон. И вот сегодня этот день. Здорово. Солнце, хорошая компания, теплая погодка и такие щучки. Помимо классических мест, к коим я бы отнес прижимные ямы, на небольших реках есть еще один тип участков, где зимой, да и вообще в холодное время года присутствует щука. Это такие участки с ровным тихим течением, со средней для данной реки глубиной, ну, допустим, вот здесь максимальная на ямах 6-7, а вот на этом участке, где мы сейчас остановились, она порядка 3-3,5 метров. Но каких-то вот впадин там до 5-6 метров тут нету. Но и особых меляков. На таких участках, как правило, нету ярко выраженного рельефа, да и коряжник отсутствует. Щука в основном привязана к небольшим стайкам малька и вот к этой вот береговой зоне. Но посередине реки она тоже может присутствовать, если, допустим, там есть какой-то даже плавный уступ, то он вполне может ее держать. То есть она, допустим, там стоит, но питаться выходит ближе к береговой зоне. Но, в принципе, раздразнить ее можно и так, когда она находится, скажем так, вне зоны, где охотится. Вот сейчас как раз у нас получилось поймать 2 щучек на таком участке именно с центра. Мы прошли эхолотом, то есть никакого ни рельефа, ничего там не было, просто увидели то, что стоит рыба. И поэтому даже на малой реке эхолот будет, как правило, как минимум не лишним. Есть. Хорошая поклевка. На рака. Опа. Опа. Нет, просто на струе. Минуту назад на приборе, сейчас уже в руках. А сейчас уже готово для фотосессии.
самую гущу веток. Хорошая поклевка такая. Я уже даже сквозь воду вижу, сколько на ней пиявок. Да, друзья, бедная щука, прям мне жалко, как ей достается от этих паразитов, но это природа, тут каждый ест каждого. Друзья, на мой взгляд, рыбалка получилась очень захватывающей. Куча поклевок, щука просыпается, но самое интересное было то, что очень сложные условия ловли. Поклевки, как правило, в хитросплетении коряк, откуда вытащить щуку, действительно тяжело. Много сходов из-за этого, но при таком клеве это лишь усиливает ощущение. Но действительно это вываживание рыбы. То есть нужно после поклевки, что есть сил и скорости, пытаться выдернуть щуку оттуда, и не всегда это удается. Очень порадовала лодка. Водометный мотор позволяет проходить и по мелководью, и по корягам, не опасаясь за технику. Эхолот сыграл свою роль. Мы видели рыбу на некоторых участках и вставали именно по прибору. Хотя на визуально похожих местах рыбы не было. Мы пару раз проверили, действительно ее не было. То есть и реакции на приманок никакой. В общем, отличная рыбалка для марта месяца. Я очень рад. И надеюсь, что у вас будет все складываться так же удачно. Поэтому, друзья, отпускайте рыбу, чтобы она оставалась в реках. Ездите на эти реки, получайте удовольствие от рыбалки. Всем пока!